И всем привет, с вами Фрэнк. Сегодня я покажу вам каминчик. Да, это снова в механизм. Вот такой вот чудесный каминчик. И сейчас наступает ночь. Давайте сделаем день. Отлично. Для камина нам понадобится раздатчик, крепкий поршень, рычаг, красная пыль, красный факел, любой, совершенно любой блок, ну кроме шерсти может загореться. Я возьму кварц. Нам понадобится еще адский камень. Ну, 2 зажигалки понадобится, но их я потом положу. Давайте сделаем эту чудесную печку. Не печку, а камень. Строим вот так вот 3 блока. Ставим сюда 2 липких поршня. Сюда адский камень. Ставим вот так вот кварц. Тут ставим вот так вот. Раздатчики ставим вот так вот. Теперь делаем так вот. И так. Ставим сюда рычаг. Видите, он работает. Сейчас возьмем 2 зажигалки и положим тут. Как видите, все прекрасно работает. Зажигалки, они хватит надолго. В принципе, можно взять и другой, но вот. В принципе, можно взять там огненные шары, но для этого обязательно будет эту решетку ставить. Это будет обязательно. А зажигалки вы можете и без этих решеток, будет у вас вот так вот прекрасно работать. Это было лишнее. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте большие пальцы вверх. Всем удачи. Всем пока.